Всем доброго времени суток. Наступил один такой момент интересный, которого я давно ждал. Наверное, многие помнят, когда-то был у нас один человек в беседе, Мирон такой, который спорил со мной, что если аудио CD имеет проблемы, то он обязательно не будет читаться. Либо он читается, либо нет. Но никаких проблем со звуком, щелчков, там треска быть не может. Несмотря на то, что я говорил, что у меня такие случаи были. Я эти диски просто выбрасывал. Специально такой диск сделать не получится, как ни старайся. Ну, поскольку я пишу музыку с самописанных болванок и записываю бывает довольно много, рано или поздно, если такое происходило, то должно было произойти вновь. И вот оно произошло. Потому я этот диск не выбросил, сохранил. И вот сейчас покажу, как это проявляется. Болванка обычная CDR-ка. Была записана на 16 иксах на приводе Pioneer 107. Вот я кидаю. И сейчас посмотрим, как она играет. А со звук больше сделаю. Казалось, все вроде хорошо. Ну давай переключимся на третий трек. Казалось бы, пока ничего не заметно, да? Слушай внимательно. Ничего не слышно? Треск начал появляться. Вот сейчас уже лучше слышно. Она играет вместе с треском. Вот сейчас на тихих местах слышно хорошо. Может кто-то подумать, что это плеер так читает. Нет. Я вот его кидаю в комп, в привод. Кстати, диск был записан с верификацией данных, и она прошла успешно. Сейчас попробуем мы этот диск прочитать. Переползаем сюда. Где тут наш привод? По-моему, вот эта буква. Пока он распознается. Я не помню, какая тут буква на нем. Потому что у меня не один диск, а вот несколько. Наверное, не этот. Вот он. Третий трек запускаем. То же самое. Вот я сейчас перемотаю быстрее.
Причем диск не имел проблем с чтением. Не было ошибок Е22, Е32. Я заскринил это дело. И вот так вот он прочитался. То есть на максимальной скорости никаких проблем не было. Ну, можно сказать, что, возможно, сам оригинал был такой, но нет. Я после этого записал другой диск. Точно такой же. Только матрицу взял РВшку, думаю, мало ли что. И никаких проблем не было. Вот третий диск, третий трек, вернее, включаем. Ну, в общем, здесь никаких проблем. Вот потому, когда кто-то вступает в спор, чисто не имея никаких фактов и доказательств, то это не есть хорошо. Потому что с моей стороны доказательства рано или поздно должны были появиться. То, что их не было на тот момент под руками, потому что я не предполагал наличие подобного вот спора или еще чего-то. Ну вот рано или поздно этот момент должен был наступить, и он наступил. Я этот диск специально сейчас оставлю, выкидывать я его не буду, вот он чистенький, не царапанный, ничего. Специально на случай вот таких вот споров. Ну вот как-то так, на этом все. Всем пока. Трезвости и здравого рассудка.